компания «Гладки» и «Черкасы». Здесь у нас 30 человек. Мы представляем полторы тысячи работников, которые могли бы здесь сейчас быть. Могли бы быть семьями своими. Еще по три человека тысяч пять. А мы сейчас занимаемся чем? Мы работаем на благо страны. У нас тут зависли деньги всех нас. Трехмесячная зарплата. И сейчас мы согласны, часть этих денег отдать на вооружение нашей страны. Мы согласны, чтобы наша зарплата пошла на... Я выйду. Не трогайте меня, пожалуйста. Да мне все равно, как звук распределяется. На самом деле, накипело. Трех Трехмесячная зарплата тут тупо висит. Наша зарплата. В это время нас давят налоговые инспекции. Давай деньги, давай кредиты, давай выплачивай налоговые обязательства. Ну, блин, ребят, если деньги здесь же в государстве, да, то как-то порешайте между собой, чтобы там какие-то были преференции, какая-то отсрочка по платежам. Потому что если мы закроемся, полторы тысячи семей останутся тупо без работы. Я вам больше скажу, В прошлый раз у нас это было с банком НАДО. Мы пикетировали налогу, мы пикетировали этот банк. И знаете как, прошлый президент все-таки реально зассал народ. Реально, тысячу человек тогда вышли, да. И он пропиарился тем, что договорился с Фирташем. Этот банк выкупит, и нам деньги вернули. Наши зарплаты были возвращены в наши семьи. Сейчас Э, Петра Порошенко. Чем мы его будем помнить через 10 лет, через 20 лет. Как человека, который реально кинул 130 тысяч народов. Да, мы частички из этих людей, маленькая часть. Да, половина из этих людей просто сидят по норам и думают, как бы так, блин, не выпергился, чтобы не видно. Мы не такие. Мы пойдем до конца. Это наши кровно заработанные деньги. Сейчас в это тяжелое время для страны наше предприятие участвует в том, что мы высылаем прибор ночного видения нашим бойцам, которые там не видят даже тех зверей, которые к ним подтаскиваются там, с окопов, имеют классное российское вооружение. Мы вытаскиваем деньги из предприятий и туда ложим. Мы согласны нашу часть туда же положить и сейчас давайте как-то решать, не так. Просто стырить деньги и все. Этого не делал даже Янукович, не делал. Петро Порошенко, не идите туда, не надо этого. Браво! Басту, Обращаюсь к депутатам. У вас сейчас, на данный момент, вы просто находитесь на предвыборной сессии. Сейчас у вас начнется полеты, вы раз в пять лет обещаете народу какие-то вещи, потом их не делать. Вот сейчас как раз в это время отдайте нам наши деньги. Потому что хрен мы за вас проголосуем. Вы ну так вас всех кинули. Доллар сейчас стал 12. Это не просто там доллар, кто не пользуется этим долларом. Это продукты питания все вырастают в полтора раза. Уже 12. Наши что зарплаты растут оттуда. С чем вы входите в историю? Так вот. Дальше. Газ. Это знаменитая тема. Классно. Ну, все мы знаем прекрасно, что добыча внутреннего газа хватает на то, чтобы народу не повышать цены на газ. Что вы сделали? Вы повысили цены на газ. Вы кинули народ на... на в три раза уже... В три раза, да. В три раза увеличилась цена на газ. Каждая семья недополучит бюджет. Раз Такие те предприятия, которые пользуются и используют линию часть этого газа и забирают его народа. Повторюсь, этого не делал даже Янукович, который боялся на народа. Терял потихоньку. но, но этого не делал. Вопрос, почему сейчас, на данный момент времени, сейчас вы нас делаете своим беднее? Что нужно такие такая? Неужели нужен второй Мордан? Да, это все очень просто будет, когда пенсионер, которые хотели, который на самом деле остается под 200 гривен за максимум, а потребительство больше, просто выйдут. скажут свое слово. Право, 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 Ведь у нас сейчас есть провокация. Мы вот, на самом деле знаем, что есть люди, которые, которые просто-напросто здесь рядышком находятся в прогулке.